вот за что я не люблю лето, потому что летом ты обязан быть счастливым, понимаете? Вот эти вот закаты, которые не до конца стемнело, то есть вот это, понимаете, буйство зелени, птицы. Ты обязан тоже быть счастливым. А если у тебя не получается, если тебе, как говорится, не дают быть счастливым, то что теперь делать? Ты должен на это все смотреть. Нет, поэтому я люблю осень, мое любимое время. Весну вообще всегда как бы я недолюбливал, потому что весна вообще все вываливается наружу. А у меня вечно какие-то сложности. Короче. Ну вот, сейчас исследовательская станция будет впереди. Как говорится, главное зафиксироваться на какой-то платформе, выдохнуть и уже, как говорится, кумекать, потому что невозможно зафиксироваться, допустим, когда у тебя нету дома, нет возможности просто сесть подумать. О, видите, у кого-то очень похожая комната на мою. Только побольше немножко. Вон там еще кто-то гуляет. Дети. Ну а мы с вами, друзья мои, подъезжаем к моей исследовательской станции. Валя, давайте. Хорошего вечера. Ха!